Добрый день, дорогие скорпионы! Добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я расскажу, как повлияет на вас смена кармических узлов, знаков, которые случится 12 января 2025 года. Да, дорогие, последние 1,5 года кармические узлы у нас находились на оси Овна, Весов, со Скорпионов спрашивали немного. Да, если ваша жизнь очень сильно стала меняться, но вы не знаете почему, только потому что сейчас как раз-таки грядет то самое время, когда со Скорпионов будет идти достаточно высокий спрос. И здесь, конечно же, ребят, я сначала буду рассказывать информацию общую для Скорпионов, потом про Скорпионов первой декады, второй и Скорпионов третьей декады. Ну и в конце, естественно, сделаю итог и дам рекомендации для того, чтобы максимально интересно и продуктивно прожить этот период, который продлится с 12 января 2025 по 27 июля 2026 год. Да, ребят, ну что, как говорится, поехали. Смена кармических узлов у нас происходит совсем скоро, и северный узел будет проходить по знаку рыбы. Это самый эмоциональный знак. Понять интенсивность эмоций способен Скорпион в полной мере. Это тоже эмоциональный знак, но гораздо сильный. И здесь нужно просто понимать, что силы у вас на ближайшие 1,5 года Скорпионы будет очень много. У всех Скорпионов, естественно, по-разному, у всех настроение будет направлено в новое русло. И нужно, конечно же, понимать эмоции, которые с вами будут случаться, но однозначно все это настроено на то, не для того, чтобы выбить вас из колеи, разрушить вашу жизнь и чтобы вам плохо жилось, нет, а для того, чтобы поднять вас на новый уровень, создать вам ту жизнь, в которой вам будет легче и хорошо развиваться, потому что мы все идем в новый мир, и через 1,5 года он очень сильно изменится, как раз таки произойдет полная ингрессия Урана в Близнецы, и это очень сильное ускорение, которое повлияет на нас, на всех, и все-таки Скорпионы очень любят концентрировать свою силу, а значит любят, чтобы сила была стабильна, а мы движемся в мир, который совершенно однозначно и точно нестабилен. Конечно, Скорпионы первой и второй декады прекрасно понимают, что такое отсутствие стабильности, потому что Уран, который блуждает уже сколько лет по Тельцам, всю стабильность максимально разрушил и научил жить в условиях неопределенности, когда идут постоянные обнуления, когда все резко меняется. И это такая история, в которой еще как раз-таки 1,5 года поварятся Скорпионы третьей декады. Да, ребят, понять и простить, научиться жить в неопределенности, когда идут обнуления, обрушения, либо же идти впереди этих аспектов и умышленно себе создавать новые истории, новую работу, новые проекты, креативное движение. То есть идти на опережение событий, и тогда в вашу жизнь не будет влетать вот такое неожиданное, когда выбивает вот из колеи и рушит все планы. Да, ребят, на ближайшие 1,5 года нужна основная такая мощная история. Это желательно бы хорошо отказаться от зависимостей, от депрессивного настроения, от умения где-то залечь на дно и повариться в своих негативных эмоциях. И здесь гораздо оптимистичнее будет хорошо, но не настолько оптимистичнее, что вот прям нарисовать себе какой-то мир радужный, куда вы уходите, прячетесь от реальности и по факту не проживаете все те сложности, которые могут с вами случиться. Здесь нужно максимально честно смотреть на этот мир, максимально, открыто, я бы это так сказала, решать свои вопросы и не бояться. Но настоящий Скорпион не боится, он понимает, что все, что происходит, это большой такой вселенский замысел. Это, ребят, на самом деле так и есть. Все, что будет происходить с вами в ближайшие 1,5 года, создано для того, чтобы вы стали сильнее, мудрее, научились концентрировать свои силы, научились двигаться вперед. У Скорпионов, конечно, каждой декады разные истории. У кого-то здесь любовь, отношения, у кого-то партнерские отношения в работе, движение в коллективе, у кого-то это бизнес, работа, построение себя по карьерной лестнице. У каждого по-своему, у каждого свои задачи, но однозначно
во всех этих историях будут положительные моменты, будут удачные моменты. Ни в коем случае нельзя забывать, что мир, он состоит не только из черного, но и из белого, и баланс обязательно будет соблюден. Поэтому здесь, дорогие, настраиваемся на такое позитивное настроение. Основная история для скорпионов на ближайшие 1,5 года – это работа со страхами. Насколько вы готовы отказаться от страхов, которые держат вас на этом уровне. Почему вы боитесь идти вперед в развитии. Почему вы боитесь брать на себя ту ответственность, которая вас пугает. И здесь очень важно честно себе сказать, какой уровень ответственности заставляет вас оставаться именно здесь, почему вы не идете вперед. И, конечно же, работа со страхами не только в социальной реализации, в уровне финансов, вытягиваете ли вы определенные суммы или нет. Здесь еще, конечно же, очень важная история и лакмусовая бумажка у всех скорпионов – это отношения. Любовные отношения, личные отношения, партнерские отношения. И скорпиону это дается очень сложно. Да. Почему? Потому что скорпион – это тот знак зодиака, когда все не справляются, он может сгрузить все это на свои плечи, стать сильным и просто вырулить все. И это есть такая очень большая маленькая ошибка, да? Когда вы все грузите на свои плечи и все тянете на себе. В каких-то моментах нужно становиться слабее, давать вожжи своим вторым половинкам. Это касается отношений в том числе, потому что здесь про отношения буду говорить точно так же. И, конечно же, понимать, что все-таки коллективное мышление, коллективное сознание влияет на нас абсолютно и точно, и понимать, какие коллективы, находясь в которых, как на вас влияют. Поэтому, дорогие скорпионы, история такая очень важная, которая полностью изменит и трансформирует вашу психику, ваше сознание, отношение к страхам в ближайшие 1,5 года. И это нормально. Это нормально. Здесь, пожалуй, уже буду начинать про скорпионов первой декады. И скажу, ребята, что ближайшие 1,5 года для вас это такой мощный, активный период научиться трансформировать себя, то есть изменять свои действия, изменять свое мышление в том числе. Работа со страхами – это очень важно, это очень мощно, и начнется она у вас, скорпионы, первой декады с весны 2025 года, с середины весны, с апреля месяца. И это такая очень мощная история, которая будет не отпускать, потому что Лилит, когда проходится по солнышку, это всегда максимально нам страшно, и мы не можем понять почему. Но самое главное, компенсаторика в этом, честно себе говорить, почему мне страшно. То есть, когда вы отслеживаете в себе вот эти моменты, почему мне страшно, например, браться за эту работу, почему я просто не хочу здесь работать, почему я не хочу вот здесь наладить какие-то отношения, почему я хочу поскандалить, почему я, например, не иду в свой прорыв, почему я постоянно торможу, почему я не могу с кем-то договориться. То есть вообще уровень страхов насколько. И когда вот вы в этом разберетесь, пройдет этот период, и вы не найдете ни одной такой логичной причины, чтобы сказать себе почему. Это скажет о том, что вы с этим разобрались, и эти страхи больше не влияют на вас, вы даже посмеетесь над собой очень честно и сатирично, посмеетесь над собой, что раньше были глупцом, глупой, и это нормальная история. Когда мы меняем свою точку зрения, когда мы вот становимся пластичны, и мы такие, вау, это ж классно, и сразу станет легко. То есть здесь необходимо, скорпионы первой декады, вам полностью разобраться со своими страхами для того, чтобы когда наступит момент получать плюшки, а он обязательно, ребят, наступит, он наступит уже, вот если быть точными, только к середине 2025 года, вот сразу, если вы разбираетесь со страхами, вы сразу получаете плюшки. Это отношения, это коммуникация, это новый круг знакомства, общения, это новые люди в вашей компании, которые будут вам расширять горизонты. Возможно, вам захочется даже куда-то поехать для того, чтобы изменить свою жизнь. Не обязательно, что вы останетесь там навсегда жить, но для того, чтобы изменить свое мышление и сознание, вам захочется это сделать, и это неплохо.
Это хорошо, у многих есть показания к эмиграции, это такая хорошая история. Это возможности, которые у вас есть. Возможно, вы не захотите туда поехать, решите съездить в какой-нибудь соседский город, да, или же, например, погулять в другом районе города, посмотреть, как живут просто люди совершенно в другом месте, поднять свой социальный статус, изменить свое мышление, мировоззрение, понять, что где-то вы ошибались, и это нормально. То есть это однозначно момент, что вы заблуждались, ошибались и были неправы в каких-то моментах, даст вам невероятный скачок, и пусть с вами это случится, это всегда очень хорошо. Это очень быстро принесет плоды, внутреннюю силу, у вас будет такое ощущение сознания, что вы можете все. Несмотря на то, что там напряженные аспекты, несмотря на то, что даже мир будет меняться, а вы будете чувствовать себя вот таким непобедимым. Естественно, лакмусовая бумажка, улучшатся отношения, улучшится, конечно же, финансовая составляющая, но при этом, если вы будете постоянно говорить, что нет, я все-таки прав, я молодец, но при этом ничего нового не происходит, конечно же, будет максимально рушиться старое. Вам будут как будто все говорить, вторые половинки, что ты не прав, почему нет, надо меняться, но если все-таки вы не позволите своим страхом разобраться, даже вот один вот такой вот мощный, такой жирный страх, если оказаться неправым. Что случится, если вдруг я был неправ, была неправа? Да ничего, ребята, не случится в глобальном плане, ну абсолютно ничего. Просто вы поменяете точку зрения на очень много вещей, и для вас это будет большой жирный плюс и бонус, который в итоге, в котором выиграете это только вы, ну и все ваши близкие, потому что получат совершенно другого активного, амбициозного человека, который захочет увеличить просто свою жизнь, вот так вот классным потоком ее выстроить. И я вам на самом деле очень сильно желаю, скорпиончики, первой декады. Скорпионы второй декады. Ребята, я вам скажу, что у вас здесь активное движение, передвижение, у вас здесь тема популярности, тема учебы, поездок, эмиграции. Здесь нужно вот такое мощное, активное состояние, куда вы идете, на что вы готовы потратить свои силы, движения, насколько вы готовы вот вложить свой такой внутренний мир, богатый внутренний мир, наконец-то вот раскрыться. То есть здесь необходим такой момент проявления, насколько вы готовы проявляться. И эта история очень сильно, точно так же зависит от того, насколько вы пройдете, разберетесь со своими страхами, потому что весь 2025 год Лилит будет идти по скорпионам, солнечным скорпионам. И здесь, конечно же, ребят, нужно понимать эту историю, что только страхи не дают вам двигаться вперед, не дают вам ту самую популярность, то самое масштабное в вашей жизни. И здесь про отношения однозначно, про любовь, про семью вас просто не видят. Вы вот как в себе вскрылись, да, вот вы как внутри сидите, вы не открываетесь. А для того, чтобы пойти вперед в будущее, и вот в мире, который мы строим все, по чуть-чуть, каждый своим движением вперед, мы строим новый мир, да. И вот в этом мире нужны проявленные люди, проявленные скорпионы. Здесь, конечно же, ваши таланты, ваши силы вытаскивайте наружу, начинайте этим зарабатывать, помогать людям, свои таланты поддержки, умение действовать, умение быть не таким закрытым. Скорпион такой очень закрытый знак зодиака, потому что у вас очень большая сила, невероятная сила и мощь, и вы очень часто боитесь ее проявлять, потому что, по крайней мере, боитесь осуждения, боитесь, что кто-то пренебрегет вашими силами, навыками, чувствами в том числе. Не бойтесь открыть свое сердце, это сделать вам максимально сложно, я знаю. Я читаю все ваши комментарии, я понимаю, о чем вы говорите. Большая работа со скорпионом у меня всегда проходит, поэтому, дорогие скорпионы второй декады, ближайшие 1,5 года для вас это момент готовности становиться открытие, выйти из того состояния, когда вы прячетесь от всего мира. Для вас это очень важная тема, важная история, у вас должно получиться. Постарайтесь сделать это. Задачи будут вам несложные подкидываться для того, чтобы вот так вот открыться, но это сделать необходимо. Ну и скорпионы,
третьей декады, ребят, скажу я вам, здесь момент очень сильный, очень мощный. Конечно же, вы будете чувствовать, вы уже чувствуете вот эту силу движения, смены кармических узлов, плюс еще меняется очень множество планет, да, у вас однозначно это новое развитие, это из возможностей, да, новое развитие, движение вперед, и очень сильно трещит по швам старые проекты, старая работа, старые отношения, в которых вы не развиваетесь. Хочется нового, хочется все перечеркнуть, вы не понимаете, как действовать, потому что здесь еще аспект Урана давит, который вносит такую очень резкую, быструю неразбериху. Но с этим все-таки еще придется пожить 1,5 года однозначно. Поэтому понимайте, что если вам хочется куда-то вырваться, очень резко все вот так перечеркнуть, хочется свободы, это говорит о том, что вы не живете жизнь, которую вы хотите. Потому что если бы вы жили жизнь, которую вы хотели, вы бы не хотели никуда устремиться, убежать, вырваться. Вы бы применили все свои вот эти свободолюбивые, креативные навыки, таланты в нужное русло. Поэтому здесь, дорогие скорпионы, максимально честно себе скажите, что вы хотите. Пройдите же этот марафон со страхами, да, в личной жизни, в работе, чтобы вот вам было понятно, как вы хотите реализовываться, какую профессию иметь, как вы хотите жить. Потому что для скорпионов третьей декады это очень хорошее время еще в обновлении недвижимости. Поэтому если у вас была такая эмоция и настроение, и желание обзавестись недвижимостью, очень хорошая такая история. Подъем в социальном статусе, да. Постоянный приход финансов, да. Новое развитие, если вы его не хотите, но оно неизбежно, ребят. Ну вот просто оно неизбежно, и необходимо в это идти, необходимо в это развиваться. Конечно, может трещать по швам личная жизнь. Любовь, отношения однозначно. Понимаете, почему вам хочется новых отношений, выйти из этих отношений? Возможно, вы недостаточно честны, потому что честность будет вашим лучшим спутником на ближайшие 1,5 года. Честно себе говорите, что вы хотите, разговаривайте с партнером, вкладывайте душу, эмоции, настроение. Не впадайте в иллюзии, не уходите в розовые, в очки, вот в это настроение. Да? Убирайте полностью заблуждение, будьте максимально честными. И постарайтесь вот здесь, для того, чтобы у вас все складывалось более лаконично, да, я вот так вот скажу, быть более традиционными, последовательны в своих действиях, нарисуйте себе план. И старайтесь от него не отступать, потому что очень часто в моменты, когда все будет идти не по плану, вам захочется все бросить, от всего отказаться. Не надо так делать. Постарайтесь максимально придерживаться данных обещаний, не нарушайте их, потому что если вы нарушите обещания, которые дали, даже своим половинкам, нарушите договора, которые вы подписывали в работе, эта история очень сильно раскроется через 1,5 года, когда кармические узлы поменяют знак и перейдут на ось Водолей, Лев. И вот там будет очень сложно держать правду, ее скрывать, очень сложно будет находиться в тех отношениях, которых вы сейчас себе солжете, да, поэтому будьте максимально честными. И если уж вы решили выйти из отношений, будьте честными и скажите, почему вы выходите. Не потому что там партнер что-то сделал не так, а потому что вам сейчас просто хочется чего-то такого настроения, хочется чего-то там такого пикантного, изюминки, нечто нового. Постарайтесь найти это в этих отношениях, постарайтесь привнести в эти отношения нечто новое, нечто интересное, разбавьте свои серые будни, и тогда все будет складываться очень даже хорошо, тогда и новые возможности, тогда и в семье расширение финансового составляющего, потому что, находясь в партнерстве, у вас финансовый поток идет гораздо сильнее и мощнее, очень сильно. Когда вы находитесь в одиночестве, в таком удрученном состоянии, финансовый поток, конечно, очень скромный. Поэтому здесь понимайте всю силу, и чем больше страсти в ваших отношениях, вот этой доброты, теплоты, раскрывайтесь в отношениях, потому что у скорпионов отношения очень часто рушатся, потому что вы сами
не способны раскрывать свое сердце. И при любой какой-то маленькой такой ситуации у вас ощущение, что вас предали, что как-то нарушили ваши границы, что как-то оно складывается не так, как вы хотели, и вы моментально начинаете закрываться. Не надо так делать, ребят. Это я сейчас говорю скорпионам третьей декады, но вообще, в принципе, если говорить про рекомендации, да говорю про скорпионов третьей декады, тогда по истечении периода вот таких вот мощных внутренних трансформаций, максимальной честности с собой, у вас большие глобальные изменения. Финансовый поток, любовный, отношения выйдут на совершенно другом уровне, и те, кто давно не мог вот прийти к такой фазе в своих отношениях, как обретение ребеночка, у вас это получится, в том числе, кто очень сильно хочет, кому нужны эти эмоции, у вас оно будет. Это новый рост, это новое движение вверх, и я вас с этим буду только поздравлять, ребят. Но здесь необходимо разобраться в своих эмоциях, в своей голове, в своих переживаниях, и тогда все будет очень классно, выйдет на совершенно новый уровень, и я буду очень за вас рада. Но для этого, да, необходимо вот поработать над собой. И сейчас за финалю для скорпионов 1, 2, 3 декады, да, ребят, для вас у всех по-своему важный момент в жизни, есть совпадение и есть очень сильное ответвление, да. И здесь, конечно же, понимаете, чем сильнее вы и честнее работаете, разбираетесь со своими страхами, тем больше возможностей будет перед вами открываться. Эти события не будут случаться, вот я сейчас это сделал, и вот резко событие наступило. Нет, понятное дело, что если у вас нет никакого финансового запаса, то, естественно, о какой недвижимости можно говорить, да? Если у вас, например, нет никаких отношений, вы их только хотите, тогда максимально честно себе скажите, какие вы хотите отношения, и ищите свою вторую половинку такую, стройте отношения, стройте любовь, и у вас это получится. Но здесь необходимо, конечно, разобраться со своими претензиями, а они у вас однозначно будут, потому что скорпионы очень часто считают себя очень самодостаточным и в финансовом плане, и в отношениях, что сами со всем справятся, проблемы разрулят, и все будет классно, все будет хорошо. И очень сложно находиться в отношениях, очень сложно кому-то доверять. Постарайтесь сделать свой максимум, постарайтесь доверять, и тогда с этим доверием, с этими проработками, страхами, можно так их назвать, в вашу жизнь придет очень многое, все то, что вы хотите, тот самый уровень, тот самый масштаб и те самые приятные моменты, которые вы смотрите на других и думаете, что это все фальшь, и так не бывает. Ребята, так бывает, но здесь необходимо раскрываться и становиться больше, крепче, чем вы есть, скорпион, сейчас. Ребят, спасибо, что были здесь, спасибо, что досмотрели это видео до конца. Я желаю вам продуктивных моментов в этих 1,5 годах, и тогда следующие 1,5 года сложатся у вас гораздо ярче и гораздо интереснее. Ребят, если у вас остались вопросы, оставляйте в комментариях под этим видео, я на них обязательно отвечу, и увидимся с вами в следующем ролике. Пока-пока.